Кошмар какой-то. Что это сорвалось? Ничего себе. Просто ураганище. А у меня самокат стоит на улице. Ой-ой-ой. Это мрак какой-то. Страшно, капец. Сорвалось, и такое резко налетело. Ого. И куртку аж принесла. Ужас. О боги, тут стоит самокат, и его заливает. Дождь сильнейший. А я только-только получила. Ой, и вот весь дождь. Посмотрите, как красиво. А гремит. Классно. Тучи серые. Ой, сорвался ураган. Ветрище. Дождь просто сносил косой все. Вон они тучи серые какие. Клево. Ух. Весь Крым заливала, а нас стороной обходил. Ой, чуть не упала. Жару смыла. Моя курточка. А, вон футболка, я ее искала, я вымокла вся.